На конкурс дети читают стихи. Исполняет Марченко Витя, 4 года. Петр Тинявский, дети войны. У войны было горя много, и никто никогда не сочтет, сколько раз на своих дорогах оставляла война сирот. В эти годы порой казалось, что мир детства навек опустел, что уже не вернется радость в городах, где дома без стен. Был серебряным смех девчонок, но его заглушила война. А сидим на ребячих челах, разве это моя цена?